Так, сегодня пойдет речь про мою машину. Т4 2.5 от GT мотор, пятицилиндровый. Значит, периодически появляется стук в моторе, который прекращается при нескольких нажатиях на педаль тормоза. То есть сразу понятно стало, что вакуумный насос. Вот я его снял. Значит, вот так он стоит на моторе. Вот эту гайку открутить можно ключом только... Сейчас не пойду за другим. В общем, вот накидной с трещоткой. И при этом вот это плечо еще как бы вот так вот может загибаться. Вот. На 13 там болтик. Я долго не думая, чтобы не испытывать судьбу, вот, решил купить новый и забыть про этот вопрос. Значит, в чем проблема, в принципе знаю, но я лучше сделаю подменный на всякий. Вот. А на этом буду ездить. Значит, вот это шток. Шток, получается, крутится распредвал, и шток вот так вот ездит. Вот, нажимая на вот эту вот часть насоса. Когда насос, там 4 обратных клапана, когда клапана залипают, то появляется зазор вот здесь. И вот так начинает бить. То есть качаем пару раз тормоз, вот, и все проходит. Значит, перед заменой вот эту вот штуку желательно измерить. То есть если тут выработка. Я штангелем померил 67,5, так как должно быть в стандарте, поэтому менять мы шток не будем. Вот, соответственно, сейчас я установлю новый насос. Вот, и попробуем разобрать. Так, значит, разобрали насос. Чуть-чуть помыл. А причина кроется в обратных клапанах. То есть тут система обратных клапанов, а вот это поршень, который вот так вот ездит. Вернее, который шток толкает. Вот. И если посмотреть, то вот эти клапана через раз неплотно закрываются, подклинивают. То есть по идее можно взять этот Saudi 80, вот, и подкинуть эти клапана. Он светится. Правда, на камеру, наверное, не видно. Ну, неважно. В общем, проблема в этом. Подклинивает клапан, из-за этого как бы иногда он начинает стучать.